Друзья, всем привет! Вы на канале Слуцкий Синдикат. И сегодня речь пойдет о нашем незаменимом помощнике, незаменимом работяге, трактору Т-25 Володька, так скажем, ребят. Значит, что с ним произошло? В сезон, друзья, у него начал стучать мотор. Как бы мы, в принципе, к этому, друзья, были готовы, потому что года, наверное, 3 назад, ребята, человек, который нам перебирал этот трактор, менял поршневую группу, смотрел коленвал, настраивал насос и все остальное, сказал, что, ребята, у вас выработка в коленвале или в посадочном месте, я вот не помню, будем уже разбирать, смотреть, и как бы долго он не протянет. Ну вот, друзья, он протянул где-то 3 или 4 года после того, как нам сделали мотор. На тот момент не было возможности поменять коленвал, поэтому уже ездили, так сказать, добивая этот. Поэтому, ребят, сейчас как раз настало то время, когда стоит уделить старичку, ребята, внимание. И кардинальное внимание, так как у нас нету, как вы видите, ни стекол, ни дверей, так сказать, ребят. У нас не заклинен, стучит мотор. У нас нет ни света, ни поворотов, ничего. Поэтому вот этим, ребята, зимой мы и займемся. Наша задача будет поставить Т-25 трактор на ход. А именно сделать мотор, перебрать в коленвале. Ну, уже будем разбирать, наверное, весь, смотреть, что там да как. Поставить на наш трактор обязательно, ребята, стекла. Поставить нам дверь и сделать проводку в тракторе. Элементарную, там, без всяких, так сказать, излишеств. То есть свет, повороты, габариты. Все, друзья. Ну и прожектор поставим обязательно. Ну, как так сказать, ребята, по классике мы начинаем с уборки нашего помещения, в котором мы будем это делать. А именно это гараж, друзья. Сейчас я вам покажу, что тут происходит. В гараже, ребята, творится вот такой вот трэш. Перебираем все, что тут скопилось, завалялось, потому что годами это все дело лежит. Никому нахрен не нужное, ребята. Вот столько хлама мы вынесли, друзья. Все это дело сортируем и убираем, друзья. И убираем для того, чтобы закатить сюда нашего Володьку, ребят. Значит, как только мы уберем наш гараж, мы сделаем здесь стеллаж, ребята, и здесь стеллаж. Продлим немножечко наш стол и все разложим по полочкам. Потому что, ребята, в аккуратности... это самое круто работать, когда все аккуратно сложено по своим местам, когда все четко, друзья. Вы не представляете, насколько это удобно, комфортно, быстро, потому что иногда, ребят, работа занимает там сделать, поменять там колодки или еще что-то, работа занимает полчаса, а ищешь ключ ты 3 часа. Поэтому, ребята, будем перебирать гараж весь, рассортировывать, делать стеллажи, в общем, делать нашу работу комфортной, ребята. Поэтому что, погнали! В общем, сейчас мой гараж выглядит вот как-то так. Как-то вот так. Тут стало столько места сразу, что просто невыносимо много. Еще нужно разобраться с ямой. Здесь у нас будет стол. Здесь мы чуть-чуть его вот так продлим. Здесь будет вот такая вот стенка, 2 типа стеллажа. На отвертки, ключи и всю остальную эту мелочь, которой часто пользуешься. Ну, а эту всю волосню мы загрузим на стеллаж, который мы потом сделаем. Это у нас металл, это он труха дяди Вовина. Тут колесики, понятное дело, тоже закинем, сделаем стеллажик. И вот, короче, вот как-то так. Друзья, ну вот мы и убрали наконец-то наш гараж. И сделали вот такие вот полки, так сказать, расположили наш весь инструмент, сделали вот такой рабочий стол, можно так сказать, верстак, да, чтобы было все удобно, четко, под рукой. Здесь заняли место станки, тоже сделали, сварили такой стол. И повесили, конечно, лампы, лампы для того, чтобы было достаточно света. Ну и начинаем, друзья, приступать к нашему трактору. 25-му, так сказать, ребят. Значит, о чем мы сейчас сделали? Мы сняли, друзья, кабину для того, чтобы, во-первых, загнать его в гараж, а во-вторых, уже заниматься потом непосредственно с кабиной отдельно, так как нам нужно будет повставлять стекла, повставлять двери, покрасить ее однозначно, поменять вот это вот ужасное сиденье.
И все, кабина там держится, друзья, на 4 подушках. То есть я уже не стал показывать, как мы ее снимали, было очень темно. Поэтому сейчас, ребята, приступаем к нашему мотору. То есть, ребят, для начала нам его надо снять. Ну что, погнали! Так, друзья, после того, как мы сняли капот с нашего Володи, мы снимем, друзья, бак и воздушный фильтр. Ну, во-первых, для того, чтобы это все дело помыть, потому что просто тысячелетиями, наверное, тут ни разу ничего не мылось и не красилось. Поэтому, ребята, мы вот это вот дело снимаем, тем самым облегчаем нам доступ непосредственно к нашему мотору. Погнали! Ребят, ну вот и все, после, так сказать, недолгих манипуляций мы сняли воздушный фильтр, бак, капот и стойку под воздушный фильтр и бак. И у нас освобождается место для съема, так сказать, нашего мотора, ребята. То есть это, в принципе, можно было все не снимать, друзья. То есть если кто-то будет там вынимать мотор, доставать, как бы, ну, это снимать не обязательно. Я снял это для того, чтобы это все почистить, помыть, где-то что-то отдефектовать и поставить уже покрашенное, чистенькое на место свое законное, так сказать. Поэтому, друзья, сейчас мы будем вывешивать наш мотор. Как мы будем это делать? То есть открутим подушки. Открутим, ребята, вот эти вот 2 подушечки. Их 2. Одна с одной стороны вот здесь. И вторая, друзья, с другой стороны. Вот она стоит. Дальше мы, друзья, вывесим, скорее всего, нашу часть мотора и трансмиссии. То есть просто вывесим отдельно от передней части. Открутим переднюю часть. Передняя часть у нас держится вот на таких типа балках, ребята. Не знаю, лонжерон или как это правильно назвать. Их тоже получается, наверное, 3 болта. 3 болта слева и 3 болта, друзья, справа. О, тут 2 болта. Одного болта, видите, не хватает. Нужно будет это исправить. И все, друзья, у нас мотор и трансмиссия будут вывешены на донкрате. Я думаю, снизу подопрем на донкрате. Переднюю часть мы просто откидываем и с помощью лебедки вывешиваем наш мотор. Ну что, давайте покажу, как это мы будем делать. Ну вот мы открутили все крепление мотора к коробке. Вот эти все болты. С этой стороны, ребят, еще вот снизу парочку была болтов. Ну, в общем, все болты открутили. Стартер сняли. С этой стороны тоже стартер держит мотор. Вот, с этой стороны 3 болта. Ну, вот отсюда, ну, ребят, все, что держит мотор, так сказать, к трансмиссии. Открутили подушки, открутили. Все датчики подключали. Ну и все, сейчас будем пытаться его отсюда достать, господа. Друзья, значит, смотрите, открутили мы мотор, все прекрасно, он у нас начал выходить, но, ребята, из-за корзинки сцепления, то есть, ну, было очень сложно его доставать. То есть он цеплялся за первичный вал, и чтобы, ребята, нам не мучиться, не донкратить, не подтягивать, мы просто открутили корзинку саму от маховика. Вот эти вот, то есть, блин, ребят, не могу показать. Вот здесь вот болтики, вот, видите, да? Их 6. Просто прокручиваем и откручиваем болтики. То есть она, в принципе, крутится без проблем. Вот, видите, друзья, тоже, да? Открученный болтик. Вот, и все прекрасно. То есть мы открутили корзинку, и мотор бодро пошел, так сказать, доставаться. Сейчас, ребята, еще открутим вот эту вот часть, уже открутили. Эта часть у нас немножечко не дает выходить маховику, чтобы проще было поднимать сразу вверх, так сказать, ребят. Поэтому ее сейчас откручиваем, достаем мотор. Все, откручиваем тут 4 болта и откручиваем крепление распределителя. Друзья, ну вот на такой стадии находится наш трактор Т-25, наша работа по нему, так сказать. Мы, ребята, сняли мотор,
И в дальнейшем мы будем его разукомплектовывать, так сказать, снимать все навесное оборудование, все, что нам мешает добраться до нашего коленвала. Ребята, и уже, я думаю, в следующем видосе мы наконец-то посмотрим, в чем же, так сказать, была причина поломки нашего двигателя в тракторе Т-25, ребята. Поэтому вот пока что как-то так, работа идет, дальше будет только интереснее, поэтому, ребят, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, не обязательно, а обязательно ставьте колокольчик, друзья, и всего вам самого хорошего, друзья. Всем огромное спасибо, что меня смотрели, всем до скорого.